не делать? Не дрыгаться. Не дрыгаться мне? Не дрыгайся, говорит мама. А что там смотреть-то? Погоды нету. Да. Я не могу. Коля где он? Коля где? Коля прогуливает. Он землёс. Поготовился он. Дядя Коля прогульщик. Чтоб тебя видно было. Вилка, ложка, не тряси, лопай. Я выключу сейчас. Кушаем. Это. Давай сам. Нет. Давай. Доедай, чуть-чуть осталось. Это. Ниндзя. Это. Мансур, ты балуешься, и все говорят, что ты некрасиво себя ведешь за столом. Покушай хорошо. Остыла? Да. Ну вот, кушай. А то он мне ложку сувал, чтобы я ему дула. Подула, все вроде остыло. Я не балуюсь. Ты не балуешься, ты молодец. Держи другой рукой. Сам себе. Оп, в ротик. Молодец. Приятного. Много не вододуль, в пюре не влезет. Поешь, потом бабушка. Больше попьешь. Бабушка трубку не берет, сейчас опять звонить буду, что она там. Ребятки мои, тупо мои. Блин, зараза. Очень вкусно. Да. Ну, чуть-чуть осталось, мне что ли доедать? Я за вами доедала уже, вон, кажу, уже на корову стала. Ребятки, мои тепло. Покажи, как ты хорошо кушаешь. Научи всех кушать. Как надо кушать? Покажи всем. Ты умеешь кушать? Пить хочешь. Покажи сейчас всем, ладно, как ты умеешь кушать. А то мы не умеем. Надо показать. Научи-ка меня кушать. Как надо кушать? Покажи. Детки, мы потом совсем не будем. Не будем. Вот куда. Может, хватит? Нет. Соси сюда, едай. Выходи из-за стола. Приятного было. Привет. Ручек вытирай. Что надо сказать? Это. Села на два стула я. Как королевна. Зараза, вот как вкусно. Так. Хотел вот эту хрень наклеить. На зубы. Этот. Медец вот. Медец этот. Попить? Медец. Да, мам. А не подряд. Да, мам. Да, мам. Своё молоко. Ну, пожалуйста, я хочу. А какие-то зубоклейки? Взять там, бугнем. Во. Как их клеить? Легко.
как они надо. Это, видать, на верхние зубы, длинная. Вот такая фигня. Дай-ка зеркало. Мамка будет перед зеркалом. А я теперь знаю, как его клеится, зараза. Смотрите, я наклеила. Я наклеила. А, гу-гу приклеила. Мама, тихонько ты. Не переживай, сын за меня. Как это, знаете, холодом? Ага, холодом. Сколько их надо держать-то, Йоня? О, уже белеют. Видели? Я поеду сейчас еще куплю. Смотрите, на глазах белеет. Видели? Не видно. Чуть-чуть уже беленький. Капельку. Сейчас она услышит, привыкнет. Скажет, дай мне. Иди зубы чисти, еще молодая. Да? И клево. Во. Это мне. Тихо. Клево. Холодно зубам. И там, где я коснулась на губу, задела. Холодок на губе, как мята. Вот. А на зубах, да, вот. Тихо. За дефицит не брать. Это холодок мята. И прям так вот, прям зубы холодные. Так, как будто жвачка мятная во рту, и зубам холодно, зубам, деснам холодно, десна. Вот на десна попала? Она дешевле стоит, чем та фигня. Это маленькая. Чем ту я выбрала с такой насадкой. А это, она дороже, но она не то, что сказала, берите то, она лучше, то, что она дороже. Нет, она взяла вот она предложила мне даже мою шутку смешно. Она предложила что дешевле, то лучше. Она говорит, потому что это берут больше. Нахваливают это больше. Вот. Это в аптеке покупала. У нас такого нет. У вас нету, ребятки, у нас. В аптеках у нас нет. Она какая-то пена там. Да. Ага. Пена какая-то там образовалась. Да. Пена. Один, два, три. Это, наверное, на ночь надо клеить? Мам, Николай прогул, он не прочитал мне инструкцию. Займет уже после. Так я вижу, что после первого применения уже результат. Я уже наклеить не успела, уже результат. Ветренок. Буду как негр белый это ходить, блин. Зубная паста. Заклеят он. Дентена. Что такое дентена? Наверное, это на ночь надо делать. Вот еще для защиты маленьких.
Не меняет пенка. Пенка удаляет, Короче, какая-то пенка. Но пенки у меня никакой не было в составе. Какая нафиг пенка? Ладно, я ничего не поняла. Придет, перечитает. Отделить полоски отделила. Все правильно я сделала, прилепила. А сколько держать не написано. Снимите и сияйте белоснежной улыбкой. Это пункт 3. Пункт 3. Снимите и сияйте. Сниму и буду сиять. Ё-моё, как звезда звезденная. Тут написано в комплекте. Вот, пластинка, тут вот такой пузырек. Вот. А там-то нету. Я вчера показывала, что этот пузырек стырили уже до меня. Нету его нифига. Оставили только пластины. Хотя пачка была запечатанная. Вот такие вот дела. Я хотел, ты не дала мне морковку с огорода. Ладно, пошла держать, а что делать? Пена по губам поползла уже.